Вы давали интервью тут э, другим медиа, что не надо ждать перемирий никаких, ничего не будет. Да. Негативный у вас прогноз. Он, в принципе, совпадает э, плюс-минус с моим. Я не верю в то, что это все будет. И уже чем дальше, тем больше всяких мнений, что все, короче, все понятно. С этими переговорами, по-моему, с, с частичным перемирием у нас. Городам стало хуже, чем было до него. Да, обратили внимание, просто. Угу. Пока к этому есть интерес, оно ничего не закончится. А угу. они его только подогрели еще больше. Да. Как думаете, что куда мы идем? К чему готовиться, как этот год мы будем проходить и, в общем, морально, к чему готовиться, в первую очередь. Ну, они, мое мнение, никак на самых горячих да, точках это. Покровское направление, да. Ну вот э, недавно я совсем недавно там вчера, по-моему, списывался с ребятами из э, Серебряный Лис, да. Угу. Это э, там недалеко от Кременной, да. То вот они сказали, что у них очень горячо, у, рядом бригада провалилась 60 я они практически в окружении и тоже будут отодвигаться, то есть угу. это такое, да. Покровское направление, там как бы наша 25-я бригада плюс ТРО, там плюс 157-я, которая, да, там, э, э, то как бы у нас э, такое, тут, тоже я с ребятами разговаривал, с пацанами, как бы они говорят тоже, что в принципе пока держимся, но вот сейчас погода улучшилась началась, то только можно было на гусянке продвигаться, сейчас они уже и на самокатах там ездят, да, ну типа наши дроны видят это как, не на самокатах, представляете, то есть при движении у них не только там, у них и мотоциклы, и вот эти, как называются, машинки вот эти для гольфа, да, ну это, ну, баги, да, Такие, да, вот для игры в гольф машинки не такие без uh -huh. этого беззвучные из-за этого, может, помните, весной мы в той весной, когда то uh -huh. мы были да, на Харьковском направлении, что 10 машин заехало в тыл. Я тогда еще был в разведке бригаде, да, э, то на, на Харьковском направлении, на Кубенском направлении, э, то 10 машинок заехало в силу того, что не слышно, как они едут. Их не слышно, они не гудят. Ну вот, на Покровском направлении не будет по-любому идти. Я смотрел вот недавно новости, как бы и созванивался. Смотрю, они опять ну, разбивают полностью Покровск. Это не сравнить с тем, что я видел Северодонецк и Лисичанск. Uh -huh. Но это движется к тому, что это будет. И еще со стороны Новопавлевки, Межевая, Ново-Днепропетровская области, uh -huh. вот тоже очень много сейчас людей эвакуируют. Uh -huh. Эвакуация идет. Да, наших как бы... Думаю, с той стороны они тоже будут как-то заходить. Uh -huh. Uh -huh. Что по ощущениям, то есть у нас э, за все эти будущие, не знаю, как бы периоды до конца года, э, у нас какие возможности выдержать наступление? По ощущениям, россияне сейчас накапливаются для того, чтобы вести кампанию или, или, или они просто в том же режиме просто брут? Ну, эф, россияне. Я думаю, что по-любому у них, э, как можно, я сразу скажу, вот и за эту, и за Курскую, да, и за Белорусскую mm -hmm. область, mm -hmm. да, вот что вот зашли наши, это является, ну, мое мнение, мы им чуть-чуть не, не как... Э, в Белгородской области, для того, чтобы они с Курской не перекинули на Покровское направление. Mm -hmm. И точно так же, я вот недавно смотрел интервью, по-моему, это было на Днепр ТВ, кто-то говорил, что с Курской области хотели перебрасывать на Днепропетровскую, вот на это же Новопавловское да, направление. Mm -hmm. Mm -hmm. Вот. Да, они будут накапливать. Но сколько... Мы вот этим вот, Курской операцией вот этой, да, мы их как бы заставили взбодриться так, знаете. Mm -hmm. Мы их так как э, пчела укусила mm -hmm. да так знаете mm -hmm. типа, ну, по сравнению со всеми боевыми действиями все что вокруг происходит как пчела укусила э, и как бы ну и ничего от этого мы не, не этот самый просто потери огромные э, то, то что мы нанесли потерю россии да, этой с маленькой буквы пишем россия mm -hmm. россии то несопоставимо с нашими потерями я общался вот с ребятами которые непосредственно участвовали в курской операции да это начало было там с 5 на 6 августа 24 года. Участвовало там, как мне объяснили, там 10 бригад ВСУ. Uh -huh. э -э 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 Гур участвовал, ну, на поздних таких этапах. Восьмой полк спецназа участвовал и первый батальон, э ой, и 501 батальон э -э МПУ, ну, э -э морской пехоты Украины. Вот. Э, зашли мне, как объяснил, вот вчера только общался, зашли они легко, э, от 3 до 5 километров ни одного ВОПа, ничего, уже после 5 километров уже начались ВОПы. На, после того, как они уже начали их брать, начали их брать в силу того, что о, ну, как бы было оказано какое-то сопротивление, но очень недолго в силу того, что не было быка. Когда начали брать пленных. Общение, практически всесрочники. Расставлено было на ВОПах, большие разрывы между ВОПами, и было по одному, старшему одному контрактнику, остальные всесрочники. БК, и про то, вообще вопрос такой еще был. Я говорю: а знали о том? Они знали о том, что мы должны заходить. Они говорят, они знали. Ну, и, то есть не подготовлено вообще было. Я не знаю почему, но БК у них никакого не было. Ну, как осознанно, как будто пустили, я не знаю. Вот, и были еще э, Ахматовцы там от подразделения Ахмат, которые вместе, как мне сказали, с отделами полиции на российской федерации, да, угу. э, сразу уехали там с Новой Любимовки, сразу покинули вот эти эти. При этом э, под, э, бойцы подразделения Ахмат еще мне сказали, что мародер, мародерили сильно в Судже, угу. очень сильно мародерили. Да. Э, Уточню, ты говоришь, что да. несопоставимы потери вооруженных сил Украины с российскими. Что это значит? Это значит, что у нас мало потерь, а у них много или наоборот? Ну, как нам, наши нам говорят, да, наших пытаются сказать, что мы их там 50 тысяч якобы да, наложили. Но это неправда. Я разговаривал с пацанами, они говорят, ну, в основном это все... Ну, если мы проходили без боя, то кого там можно было убивать? Ну, если все говорят... Нет, максимум... там, на, на начальном, этапе там, на с... начальном там, этапе там же человек 700, по-моему, в плен попало, и на этом как бы вот все. Да, но ну, дальше хорошо, мы там, ну давайте там 50 тысяч человек. Ну это, ну, 50 тысяч вы представляете, это ну, это надо, я не знаю сколько. Ну, я этому, я не знаю, не могу про это как-то суть. Вернее, мое мнение, не было там 50 тысяч это по-любому, их не наложили. Uh -huh. Второе. Э мы же, ну по-честному так, я вот вчера тоже же говорил, То одни бригады были выведены. Я еще раз повторюсь: зашло 10 бригад ВСУ, uh -huh. в сухопутных, да, uh -huh. э, батальон морской пехоты, ССО, Полк, бригады ТРО еще, кстати, были, uh -huh. АНГУ да, э, еще были бригады, то есть ну, большое количество uh -huh. человек. Да, uh -huh. и, но вывели по-нормальному только 2 бригады. Uh -huh. По-нормальному выехало только 2. Ну, я не могу назвать какие, но по нормально остальные это на велосипедах, пешком по 16 километров, плена кучу. Я выкладывал видео там, где потерялись э, пацаны, тоже десантники, там, где их расстреливали, то есть тоже. То есть, грубо говоря, мы по нашим, как бы, я, мы даже, наверное, и сказать не можем, сколько у нас в плену, сколько у нас без вести пропавших, сколько у нас еще mm -hmm. чего-то. Кто-то именно убитый, да, кто двухсотый. Вот, поэтому несопоставимые, но ну, в плане того, что у нас бы как бы задача, нам как бы объясняют, да, что задача это бы оттянуть э, эти войска России от э, Покровского там направления, да. Ну что мы здесь? Это это произошло, нет, это не произошло. Мы только чуть-чуть э, возможно мы их оттянули на какое-то время, но основная масса штурмов в Малой Локне, как мне сказали там посадки, угу. село там небольшое, Малой Локне был больше месяца э, за посадки бои. Между, там русских там и не было вообще. Uh -huh. Там были только корейцы. Uh -huh. То есть их там, если наших 6 на позиции, то у них там 50 человек идет. Там, ну, там огромное количество, совсем большая как бы. Вот, разница между, то есть невозможно было сдержать. Uh -huh. вот. Еще мне сказали, что предшествовало заходу, я так чуть-чуть назад вернусь, вот заход, как наши заходили, 5-6 августа. Очень хорошо сработала наша артиллерия. Я поинтересовался, работала только советская там какая-то или именно то, что сказали, работало все от Д-30 до трех семерок, до топоров. Угу. Химарсы работали по мостам, ну, по их туда, да, дальше. Э, работали РЗСВ и работали танки. Ну, наших было там, то есть, ну, достаточно, то есть, угу. да легко И еще поэтому было легко как бы зайти. Ну и тут же, опять же, хорошая работа была не только артиллерии, значит, работа подготовленная была теми группами, которые ДРГ, ну, соответственно, ССО, полк, ну, uh -huh. или ГУР, да, ну, которые глубинная разведка, uh -huh. то есть, которые там действительно дали точки, по которым работать, для того, чтобы максимально обезоружить как-то это все, uh -huh. Ну, то есть, слаженность была на начальном этапе, но... У нас, у нас очень всегда хорошо, я сам когда вот uh -huh. э, в операциях участвовал, там и шумы, они не такие большие были, скажем так, да, uh -huh. но я вот этот момент внезапности у нас, э, в принципе, неплохо работает, то есть, да, неплохо работает, мы можем зайти, мы можем, но у нас нет момента, у нас начинаются качели, вот как сдержать вот это вот все, э, начинаются какие-то, ну, не знаю, вот у нас есть, у нас вот что... Белгородскую вот область, мы зашли, кстати, в Белгородскую область, все говорят, что там десантная, нет, там 225-й ОШП зашел, Крымый штурмовый полк, который, говорят, больше месяца просидел в посадках Харьковской области. И потом в одну ночь там, да, они зашли почти на 7 километров вовнутрь. Ну, я думаю, что это больше создана такая буферная зона буферная зона для того, чтобы как бы не зашли опять в Харьковскую, а Курская для того, чтобы не зашли в Сумскую. Еще хочу отметить, пока так, чтобы не этот. Э, я поинтересовался. меня всегда интересовал вопрос, вот мы на Донецком направлении, когда там на там Бахмут, Светлодарск, там это Дуга, да, там, uh -huh. там, ну че по честному, нас там никогда не любили. Ну, ну то есть даже они действительно ждали. Я поинтересовался по поводу местного населения, которое там вот было Суджа, и там вот эти вот близкорода, вот эти все, как местное население к нам относилось, к ПСУ. Местное население относилось очень хорошо. Почему? У нас была очень хорошая гуманитарная помощь, им местному населению. Волонтеров было очень много подключено, медицинская помощь. Был такой случай, женщина рожала, ее отвезли в суммы, она там родила и ее вместе с ребенком ее поинтересовались вы хотите тут остаться то есть ну, или вы хотите чтобы ну, ее отвезли обратно то есть ну вот такая вот даже вот, вот такие вот ситуации были угу. ну смотри я задал, да. уточнял как вопрос по поводу того что у нас получается что у нас как бы заход у да. нас хорошо да. с удержанием у нас непонятно да. с политическими целями потом ну, у нас непонятно. непонятно и как следствие потом выход у нас получается такой скомканный и мы и мы теряем очень много, получается, на выходах да, и так да, далее. Да. Э, ну вопрос он простой, как бы как нам сделать так, чтобы выходы были. Мы не до конца адекватные. планируем. У нас, я так думаю, операция шла. Ну куда дойдем? Угу. Ну куда дойдем? Ну вот. А потом они резко мобилизовались, у них резко. Ну мы, я так вообще все забыли. Помните, там была Курская АЭС? вот это да, Я ну. думаю, все-таки мы туда хотели дойти. Ну, чтобы вот запорожкой вот этой знаю. Ну, я так думаю. Ну, я да, я знаю, что вы не знаете. <смех> <смех> я так, я тоже говорю, я так думаю. Вот. И я так думаю, что вот туда хотели дойти. Там уже как, чтобы какое-то влияние какое-то иметь. Просто на той линии строить. Мы у себя не можем в Украине построить себе фортификации. Я недавно был, вот, опять же, в Днепре. Э, говорил о том, что приезжала моя мама. Я у нее поинтересовался. Она говорит, ну, начали что-то рыть. Но ничего там толком. Ну, вот, опять же, опять же, вспомним этот кривой рост. Опять же, 22 год, когда я ехал через всю страну, вот то был подготовленный, такой такой подготовки нет. Опять же, вот идет на Покровском направлении такое, на, на Новопавловском тоже направлении такой, э, такая уже ситуация, но ни, никакой подготовки нет. Опять эти зубы дракона, но инженерная техника легко их раздвигает. Зубы дракона это как с, отмывка денег больше, знаете. Вот показать, что вот это да, ну это правда. Ну вот смотрите, вот э, в Белгородской же области, у них же тоже там зубами дракона все было засеяно. Но инженерная техника зашла вообще без проблем. Все раз это. Опять же, зашли, э, как бы, группы ДРГ, да, разминировали, и техника наша зашла. То есть это легко, они уже показали, что это не работает. У них это с нашей стороны будет точно так же, если они будут заходить, понимаете? Цена серьезная какая-то. Мы как бы да.